Дорога непригодная для эксплуатации. Такое решение вынесла специальная комиссия в отношении участка муниципальной трассы Фокина станция Стрелковая. В том, что это действительно так, наши корреспонденты убедились сами, проехав по условно пригодной для передвижения дороги вместе с государственным инспектором дорожного надзора Виталием Маленой. Именно так, на самой малой скорости, крадучись, едут машины по дороге Фокина станция Стрелковая. Такого недоброго пути не пожелаешь и врагу. Езда больше напоминает автослалом, где водителям приходится проявлять чудеса виртуозности, которым позавидовали бы участники гонки Париж-Дакар. Особенно несладко приходится владельцам легковых автомобилей, в первую очередь тем, кто проделывает этот путь не один раз за день. Эта дорога она отражается на мотор. На сердце отражается, когда едешь по этой дороге. Вы понимаете, вот новая машина, а я ее гроблю. Ради того, что вот ямки, каналы, ухабы и ну, путевы по эту дорогу ничего нельзя сказать. Только что отвратительное. Это не дорога. Это убийственная дорога объезжая многочисленные ямы и ухабы, водителям приходится выезжать на полосу встречного движения, а так недалеко и до беды. Тем более, что дорога проходит через лесной массив и многие повороты плохо просматриваются. На данном участке дороги скорость движения транспортного средства должна быть, разрешается 90 км в час. Мы с вами сейчас проехали по данному участку дороги. Максимальная скорость движения нашего транспортного средства на самых лучших участках дороги была 25-30 км в час. Состояние данный участок дороги не отвечает требованиям ГОСТа. Практически на протяжении всего участка дороги имеются просадки, выбоины, вспучивание дорожного покрытия, не вырублены лесонасаждения на опасных поворотах, отсутствует обочина. В такой ситуации становятся небезопасными и пассажирские перевозки, которые осуществляются на этом участке дороги муниципальным автотранспортным предприятием. Каждый день на направлении Фокина-Подъепольск выполняются по расписанию три рейса. Но в последнее время это становится все делать намного труднее и намного небезопаснее. Что касается труднее. Дорогу мы осмотрели, вы сами все увидели, что дороги в принципе как таковой нет. Это просто направление. От этой тряски многие узлы, крепления узлов и агрегатов на автобусах, перевозящих пассажиров, они ломаются. Рессорные листы также имеют свойство ломаться. Это что касается труднее, потому что автобус должен вставать в неочередной, так сказать, ремонт. Что касается небезопасней. Обочин нет, большие выбоины на ямы на проезжей части. При объезде приходится выезжать на встречную полосу. Во встречной полосе может идти транспорт. Это создает, так сказать, большие предпосылки к совершению дорожно-транспортного происшествия. Пассажиры рейсового автобуса, который остановился по нашей просьбе, оценивая качество дороги, не стесняются в выражениях чувствуется наболела. Вот давай, едем. Ну, мы а по, кучкам, не по мы, конечно, да. мы, конечно, очень вы хотели, чтобы у нас была здесь хорошая, нормальная, человеческая дорога. Мы живем уже в каком веке? И везде эти трасса должна быть какая? Мы же платим налоги, все, мы что же тоже люди. Я, например, езжу 15 лет, я живу по, в Подъепольске, я работаю в Фокино. И я поэтому, я очень, нас это, это убийство наше, вот честное слово. В ужасном сцене дорога вообще не понимаю. А техника просто выходит из строя постоянно, ремонт постоянно. По инициативе сотрудников городского отдела государственной автоинспекции 20 мая специальной комиссии была проведена комплексная проверка этого участка пути протяженностью в 6,5 километров. Дорога была признана не соответствующей нормативам ГОСТа. По результатам данной проверки были составлены акты. Акты были направлены копии актов были направлены в администрацию ЗАТО города Фокина и прокуратуру. После комиссионного обследования сотрудниками Государственной инспекции безопасности дорожного движения было подготовлено предложение о закрытии или временном прекращении автобусных маршрутов, которые перевозят людей. Данное предложение было рассмотрено на комиссии по безопасности дорожного движения при администрации городского округа. На данный момент мы ждем решения главы администрации о закрытии маршрутов Казалось бы, все просто решение найдено, но проблема заключается в том, что этот путепровод является настоящей дорогой жизни для жителей станции Стрелкова и Подъепольска. Ежедневно они отправляются по ней в Хокино, чтобы попасть на работу в муниципальные учреждения, магазины. Для них закрытие трассы настоящая трагедия. Без этого, без этой дороги, без этого бедного автобуса мы жить не можем. Потому что, у нас Потому что работы нам работы нету. работаем мы. Под мы нету вот едем все в основном Ильич. с работы туда и назад. Конечно, нас это все не устраивает, но что мы можем сделать? Конечно. Мы так благодарны этим водителям, этим кондукторам, что они хотя бы нас возят. Мы без этого жить не можем, понимаете? Это будет все потом. Дороги да. не будет, автобуса не будет, и мы все пропали. Однако разрешение наболевшего вопроса, по мнению государственного инспектора дорожного надзора Виталия Малены, не представляется сложным, требующим больших финансовых затрат. Было бы желание его решать. Выехать сюда, владельцу дороги, которым все-таки у нас является администрация городского округа в 2005 году данные дороги были постановления правительства приняты в собственность муниципальную. Вот. Владелец дороги у нас является Сато, город Фокина. Определить первоочередные задачи по обеспечению безопасности дорожного движения и постараться привести в соответствие с требованиями государства данный участок дороги. Пожелал бы администрации больше уделять внимание, вот, скажем, ну не то, что, скажем, вот сидеть в вот, это, а Хотя бы раз проехать и посмотреть, как люди ездят по этой дороге. Самим проехать. Да, самим. Вот именно самим прочувствовать.